Гореев. В Киргизию Гореев приехал после окончания института по направлению и начал работать в киргизской плодовочной опытной станции в 1938 году. На станции Гореев начал селекцию с плодовыми культурами. А его портрет можно. Для выведения новых высококачественных сортов яблони было выполнено 45 скрещиваний и получено свыше 15 тысяч штук гибридных семян, что позволило в дальнейшем выделить 1500 перспективных форм сеянцев, которым был заложен гибридный сад. С переходом на работу в ботанический сад Гореев отобрал 400 форм и заложил в саду гибридный селекционный участок. В последующие годы Гореев продолжил селекционную работу с яблони, проводя межсортовые и межродовые скрещивания. От 250 пар скрещиваний было получено свыше 9000 гибридных семян, из которых было выращено большое количество сеянцев. Став директором ботанического сада, Гореев выделил участок в южной части города, где был заложен гибридный сад и парк дружбы народа. В результате продолжительной селекционной работы Мирза Кизянович был создан богатый гибридный фонд яблони, груши, сливы, персика и абрикоса. Новые формы и сорта, испытываемые в различных регионах республики, большое количество новых гибридных форм изучалось в нижней зоне Чуйской долины. Это в совхозе имени Карла Маркса и совхозе Ленина. А в средней зоне долины в совхозе имени Кирова. Для подбора сортов яблони в суровых условиях Новинской области опытные сады были заложены в различных районах высокогорья. В этом направлении большую работу выполнил младший научный сотрудник Литвинов Николай Антонович. А изучение биологических особенностей яблони отразилось в диссертации Жапарбаева и рекомендованный им по подбору сортов для суровых высокогорья.